Знакомьтесь, это квока. Считается самым счастливым животным в мире. Травоядное животное, которое обитает в Австралии. Обычно ведет ночной образ жизни. Средняя продолжительность жизни квоки в ее естественной среде обитания составляет примерно 10 лет. Удивительно, но квока не имеет естественных врагов в природе, поэтому не боится человека и легко подпускает его к себе. Когда квока не занята жеванием, ее морда расслабляется и сразу появляется та самая милая улыбка. Квока – маленькое чудо, которое всепоглощающей нежностью очарует вас с ног до головы.